И о том, как моя двоюродная сестра нечаянно задонатила в игру около 100 тысяч рублей. Когда этой сестре было лет 7, и она играла в Brawl Stars. Она очень хотела выбить, как она мне говорила, Леона. И тут она меня спрашивает: Катя, а как бы мне побыстрее выбить Леона? Я ей отвечаю: проси у мамы задонатить. Она такая: нет, она не разрешит. Убегает в другую комнату. Буквально через 5 минут она ко мне прибегает с криками: смотри, смотри. Показывает мне экран телефона ее мамы, где у нее очень много этой игровой валюты. Я уже не помню, как она называется. В шоке на нее смотрю и говорю: откуда ты их взяла? Она мне отвечает: